Доброго ранка, Кировоград! Спека, Лито. А вы готовы до водной битвы? Да вот посидели с друзьями, подумали, вот было бы весело организовать что-то подобное. Потому, когда этого в городе никто не делал. Были, то есть, попытки, но не такого масштаба, как бы. Там порядка 10-20 человек приходило. То такого еще никто не делал. По поводу воды мы позаботились. Мы заказали машину воды, разлили ее в два бассейна больших. То есть с водой не должно быть проблем. Все абсолютно бесплатно. Поучаствовать может любой желающий прийти. То есть ограничений по возрасту нету. Как дети, так и взрослые могут принять участие. Я сразу поддержал, потому что я сам с Донецка, вот приехал в связи с нынешним положением. И у нас в Донецке, в парке Щербакова каждый месяц проводился эта битва. Поэтому я Женю поддержал. И я вообще <laughs> думал, что один из первых это предложил, но Женя немного сообразил побыстрее, и я его сразу поддержал. Я, например, узнала из группы Зизнания. Вот. Я подразу сказала Ире, и мы решили, что мы пидаем. Весело! Так успокоится на... Цена... Наоборот, лучше на цій водній битві зібралося кілька сотень кіровоградців. В хід пішли і водні пістолети, і пляшки, і відра, і 50-літрові баклажки. Та й з костюмами кіровоградці не підкачали маски, трубки, супермени і навіть Дарт Вейдер. Водная битва, да, очень, очень интересное мероприятие. В Кировограде, ну, так не проводили. Эта маска была, она давно просто ждала своего момента. В принципе, довольны, людей собралось, как мы хотели. В следующий раз, возможно, соберем больше. Это не последняя битва. Нормально, классно. Что сподобалось себе еще за все? Обливаться водой. Рекорд наймасовішої водної битви належить Одеситам. На аналогічному дійстві в Одесі зареєструвалося 1211 чоловік. І ще 500, за словами організаторів, прийняли участь без запису. Ранкова кава вірить, що наступний рекорд стане Кіровоградським, адже всі учасники були у захваті. Сухим з цієї битви не вийшов ніхто.